Всем привет, с вами Crazy TV. Сегодня это вторая часть «Мы на заброшке». Со мной сегодня Бум ТВ. Термин. ну, мы тут костерчик разожгли, как вы видите. Факелы сделали. Такие звуки вообще страшные. Тут очень сильно воняет. Мы сейчас на втором этаже. Вон первый, как вы видите. Вон, вот тут лестница такая. Что? Аллах Акбар, сучки. Я не вижу ее, подожди. Вон она, вон она. Если кто видит, вон тлеет. Да, вот там вот я, короче, Ну, эта серия будет очень маленькая, а третья будет побольше. Мы пойдем, скорее всего, в подвал, крышу, еще что-нибудь. Ну, всякий мусор, как видите. Стоп, подождите. О. Тут люки, вон можно ёбнуться хорошо. Так. Ну, короче, всем пока. Я сниму сейчас еще третий. Вот что будет охеренно. Подождите. Ой, блядь, все, короче. Сейчас дымовуха нахуй будет. Не, это хуй. Дай-ка. Дилдаки нахуй тут видишь, блядь. Так, вот это вот дилдуша тоже туда. Блядь. Ох, блядь. Стой, пацаны, я еще не направил. Блядь, горячий. Сука, ой, блядь, пацаны, сейчас 5 секунд. Сейчас мы заберем крышу и Сейчас мы пойдем на первый этаж. Возможно, что-нибудь. Да бля, Бум ТВ, как всегда, с вами Диконтуаре. хуйню не неси, бля. Смотри, картонку подпались. Ну, короче, Подпались. я сейчас прощаюсь. все равно пообрезали, да? Не, хуй тебе. Нет, пообрезали тоже. Ну, короче, всем пока. Я сниму скоро третью серию. Там мы, наверное, пойдем в подвал или на крышу. Ну, или что-нибудь снимем еще. Ну, короче, всем пока. Короче, всем пока. Лайкайте. Ну и все Лайкайте такое. наше видео, подписывайтесь на наш канал. Ссылки будут в описании. Все, пока.